Зая нам коктейльчики принесла. О чем думаешь? Ой, ты знаешь, любимая, я тут думаю о стройке. Одни проблемы. Плитку не привезли, кухню не собрали. А еще впереди столько работ, потолок не готов. Господи, не знаю, как дальше с этим ремонтом бороться. Я тоже переживаю, любимый. Да, А когда честно? мы поедем в следующий раз на море? Я тут подумала, может, на новогодние? А? Одни проблемки, господи, я не успел даже о ремонте забыть.